Ламінування, полірування, вирівнювання здається, що всі ці слова асоціюються лише з ремонтом квартири. Хоча насправді сьогодні ми будемо говорити про жіноче волосся, розкішне жіноче волосся. Мрія будь-якої жінки серед процедур в салоні можна заплутатися. Тому ми будемо розбиратися з нашим експертом, лікарем-косметологом Іриною Медведєвою. Добрий ранок, Доброго утро, валюша. Конечно, шикарні волос мечта кожної з нас не всім це дано, але з такою проблемою, як похищений кончики, раз ну. Чи... Много раз сталкивается любая женщина Правда. мы говорили уже о том как сложно устроен волос мы помним что он напоминает собой на самом деле канат много раз скрученные волоконца да И если мы посмотрим под микроскопом то вот такой вот посеченный волос напоминает ну скажем что растрепанную метлу какую-то угу. вот поэтому мы должны понимать, что это существует, мы должны знать, что эта проблема есть, и мы должны понимать, как с ней бороться. А чему вы проблема в первую очередь? Ну причин на самом деле очень много. Здесь на первое место, наверное, я бы поставила неправильный уход за волосами. Угу. А, проблема общие проблемы со здоровьем. Мы знаем, что и волосы, и ногти отражают в какой-то степени какие-то проблемы внутри нас. Затем неправильный уход – это то, что касается не так подобран шампунь, не используется кондиционер какие-то расчески на ходу, быстро выдирая волосы, то есть вот это я имею в виду. Очень важно еще вспомнить, знаешь что, как мы вытираем волосы, мы их не промакиваем нежно, а мы угу. трем быстро, мы спешим всегда, это их повреждает и может вызвать посеченные кончики. Внешние факторы, конечно же, это и ветер, и солнце, и холод, и нам так нравится, так это круто причесаться без и без шапки выйти на мороз, но волосы это запоминают и отвечают нам вот такими повреждениями. Плохое питание. Мы будем говорить об этом каждую передачу, потому что мы с тобой, Валюшечка, борцы за здоровый образ жизни. Мы против фастфуда, мы против каких-то перекусов, неправильной еды. И вредные привычки. Ну что можно сказать? Мы с тобой говорили о курении не раз и тоже скажем не раз. То курить, тот будуть мають плохи волоси. Тут вибір за кожним з нас. З причинами ми ще й не розібралися. Далі хочеться поговорити про салонні процедури. Щоб не бути а детально про все поговорити, ми додатково запросили експерта в нашу студію. Експерт з догляду за волосся Наталія Богомолова. Добрий ранок і приєднатись до нас. Доброе утро. Доброе утро. Віташенька. Багато існує цих процедур. Давайте розкажемо про них. Ну, в нашому світі салони краси предлагають масу різних процедур по уходу за волосами. І найбільше популярними. полировка волос, ламинирование и креатиновое выпрямление волос. Ну, пока страшно все звучит, правда, поревняла с ремонтом квартиры. Давайте начнем с полирования, например. Ну, вот полировка. Возьмем э, такую процедуру, как полировка. Она выполняется вот такой для машинкой. <связывая> <связывая> да. Есть специальная насадка, видите, для машинки. Ага. Но э, сначала выполняется стандартная процедура. Волосы сначала моются, они высушиваются феном. Угу. Если это необходимо, то они еще э, шлифуются утюжком э, для, для того то, чтобы все было идеально ревно, конечно повышенно. для того чтобы все волоски которые здоровые они плотно прилегали а те которые посеченные они как раз таки вытарчивают. Мы вот мы видим сейчас на видео угу. да как машинка как мы машинкой шлифуем э, как раз таки волосы и э, очень удобна эта процедура тем что убираются остается полностью длина волос и убираются только посеченные концы девушки я думаю оценят эту процедуру потому что длина волос для многих девушек это очень важно и придя в салон красоты иногда они просят убрать только посеченные кончики а к сожалению мастера убирают какую-то часть длины девушки расстраиваются а эта процедура обеспечивает нам угу. как бы чтобы наша длина волос оставалась всегда с нами у меня вопрос да. а вы, так, скажите Пожалуйста, вы говорили, что убираются посеченные кончики по всей длине. Да. Это как? Это я объясню как. Дело в том, что длинные волосы, они не являются полностью все одной длины. У нас волосы растут в разное время, они выпадают, растут, поэтому угу. э, даже имея определенную длину, э, посеченный кончик может быть и в этой области, и в этой области, и в этой области. есть, если мы срежем 5 нижних сантиметров, это означает, Кон... да, что мы не уберем все посеченные концы. А с помощью этой машинки и насадки мы можем легко это сделать. Я Нам могу сказать, хотят. что мне очень нравится этот метод, угу. потому что он физиологичен, он совершенно не повреждает волосы. Кстати, сколько стоит эта процедура? Эта процедура очень доступна по деньгам, она в районе 100 гривен стоит, ну, по-разному, в разных салонах, угу. ну, где-то вот в среднем 100 гривен. А сколько часто? Сколько часто? Как часто потребно повторить угу. вот эти процедуры? Э, очень зависит от ухода за волосами. Если ухаживать, то, э, в принципе, от 3 до 6 месяцев длится эффект. Достаточно угу. длительная Дуже позитивное, эффект, поки... да, да. Дуже позитивное процедура. от позитивне враження від полірування. Давайте переходимо до наступної процедури. Но э, следующая процедура у нас мы озвучили это ламинирование uh -huh. волос. Что такое ламинирование волос? Это когда волос покрывается такой тончайшей э, пленочкой. Uh -huh. э, при этом вот у нас допустим есть набор, вот можете посмотреть. Эти все ингредиенты смешиваются. В состав ламинирования входят и витамины, и протеины, и биологически активные вещества. То есть мы это все смешиваем, наносим состав на волосы, высушиваем. Э, утюжком их немножко как бы выравниваем. <authenticity> uhm -hmm. э выравниваем для того, чтобы закрепить этот состав в волосах. И вот на видео, кстати, мы можем посмотреть, uh -huh. да, вот наносится состав на волосы. Вот он такой черного колера? Ну, не всегда. У разных, разные линейки производители предлагают разные составы для волос. Uh -huh. <propagation> Они соревнуются в этом смысле, знаете, кто, кто больше и лучше предложит <bumps> <-idée> для наших А для блондинок подходит? Вот такой состав, ну, вряд ли. Но я же говорю, есть много различных составов для То есть эти составы учитывают цвет волос пациента, да? Конечно, конечно, конечно. А у меня к вам такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот это замечательно, что этот состав содержит и микроэлементы, и витамины, и все замечательное, да? Но ведь мы запечатываем в глухую волос как надолго. Запечатываем. Вот можно сравнить это с процессом ламинирования бумаги. То есть вы можете себе визуализировать это и понять, что что это действительно полностью запечатывается волос. То Но... есть если вот это волос у да. нас, да, мы его погружаем в эту штуку, да, угу. а потом он у нас получается угу. вот Закрытая, так. Закрытая с такой за да, да, вот за... так вот, да? э, Плюс этой процедуры в том, вы видите, волос блестит, он э, выглядит здоровым. Угу. Э, и если волос... В хорошем состоянии, то эта процедура не очень вредит волосам. Если волос в плохом состоянии, то, конечно же, микроэлементы и какие-то полезные вещества, которые вы хотите внести потом в волосы, они туда вряд ли войдут, потому как... Тогда у, у меня на вопрос. Волос запечатан. А как, как надолго эта процедура? Раз. И можем ли мы смыть? Например, я хочу пойти в театр и произвести фурор своей шевелюрой. Да? Да. Я пришла к вам, вы мне сделали ламинирование. Но потом я пришла из театра, мне нужно снять это все. Возможно ли это? Смыть это возможно. То есть, если вы хотите убрать этот эффект, есть специальные шампуни. Угу. Они глубоко очищающие эти шампуни. И вы можете убрать этот эффект ну, совершенно угу. легко. Э -э но не стоит сильно беспокоиться о том, что ваш волос там не дышит, что он запечатан. Потому что процедура ну в среднем длится месяц эффект. месяц uh -huh. это как бы такой самый высокий uh -huh. рубеж и полторы две недели это когда волос поврежденный он у нас остается еще только еще одна процедура про которую хочется поговорить и в теме разобралась еще она имеет в принципе эффект, но траивает всего один месяц. Наступно. Да есть еще процедура кератинового выпрямления. Это когда волосы носится кератин. Процедура происходит таким образом. То есть мы сначала голову моем глубоко очищающим uh -huh. шампунем. Затем волосы, на влажные волосы мы наносим препарат кератин, соответственно, и волосы высушиваем, высушиваем волосы и э, запечатываем, кристаллизируем утюжком кератин в волосах. И, собственно, вуаля, А температура у вас красивая... утюжка какая? Температура утюжка 230 градусов. Угу. То есть для блондинок. про здоровья, да, да уже тут мало можно говорить. А. Но, ну, к сожалению, да. Но многие девушки, у которых вьются волосы, готовы на эту процедуру, потому что три месяца. Они они ходят с прямыми и красивыми волосами. Вартость. Это дорогостоящая процедура. Uh -huh. И стоит обратить внимание на то, что лучше дороже заплатить за хороший продукт, нежели немножко продешевить и сделать это некачественными продуктами. На ну я хочу подякувать сегодня нашим экспертам абсолютно э, раскрытие раскрытие ответов. Теперь вы знаете, девчата, с чем обратиться до своих перукарьев. Теперь вы знаете, как сделать, чтобы ваши волосы были роскошными. Далее, смотрите, пожалуйста, наша порада на хворі.